Друзья, всем привет! Сегодня у нас в ремонте двигатель AXD. Стоит он на мультиване. Пробег у него 210 тысяч по спидометру, но это все вранье. Прошел он гораздо больше. Скорее всего, у него посыпался слой, но точно будет это известно после разборки. Сейчас я вам расскажу, какие у него симптомы, что предшествовало тому, что он приехал в ремонт. У него объем большой картерных газов, присутствует в картерных газах паровозик, кривая коррекция, сейчас покажу, давайте я сейчас заведу его, покажу коррекцию, картерные газы и стучок. Стучок, скорее всего, поршневой по юбке, потому что машина ехала к нам 700 километров, она их преодолела своим ходом, скажем так, если бы это был шатун, он бы, наверное, просто не доехал бы. По юбке поршня стук может быть долгим, на нем ездят люди достаточно долго, до того момента, пока поршень не расколется и не вылезет наружу. Итак, запускаем вот так вот мотор. Сейчас подойдем, послушаем стук, посмотрим, что здесь у нас в мониторе. Машина к тому же не тянет, тяги нет абсолютно никакой. Мы вот сейчас посмотрим коррекцию по цилиндрам. Вот видим третий цилиндр. Она не катастрофическая, но она очень неприятная. Причем она в процессе прогрева будет уходить еще больше в плюс. Это у нас 4 цилиндра, вот пятый. Пятый тоже не совсем красиво. Вообще идеал это когда все вот эти цифры близки к нулю. То есть вот 0,4 можно считать, что это очень неплохая коррекция по цилиндрам. Коррекция по цилиндрам отражает в целом работу не только форсунки, но и работу цилиндра в целом. Пойдемте под капот заглянем, что там у нас творится. Покажу я вам, как он стучит. Вот такой стук. Вот такой объем картерных газов. Сейчас мы этот мотор снимем и будем разбирать. И потихонечку раскладывать все по полочкам. Что нам, какой ремонт ему делать. Гильзовать, не гильзовать. Я думаю, в процессе разборки все будет понятно. Что, ребят, промежуточный результат разборки нашего двигателя AXD. Почему промежуточный? Потому что он полностью еще не разобран, но головка снята. И уже есть что показать. Итак, посмотрим. Начнем мы с распределительного вала. Цементация с кулачка уже слезла на пике, он должен быть гораздо острей. Гидрокомпенсатор тоже сношен. Он не один сношен, показываем, который сношен сильнее всего. Есть более-менее ровные, есть вот такие вот продавленные. То есть следующий этап это появление здесь отверстия. Вот. Кулачок уже полностью пропиливает настолько гидрокомпенсатор, что здесь появляется дырочка. Сохранить более-менее вот это вот можно сохранить только одним способом: лить масло с допуском 505-01. Конечно, все равно это даже с этим допуском ляжет, но все равно более-менее проходит какой-то промежуток времени. Колодцы по форсункам тоже немножко изношены, но не катастрофа. То есть гильзовать мы их не будем. Поменяем ремнаборы на насос-форсунках и оставим как есть. Гильза это такая вещь, я имею в виду гильза, которая ставится под насос-форсунку. Она очень-очень скользкий такой вариант. Может вылететь, встречали не раз, поэтому максимально нужно сохранить в стандарте, если это возможно. Дальше. Более интересная вещь, чем распредвал и все остальное. Слой, который полез у нас на третьем цилиндре. То есть это отражение той коррекции, которую мы видели. То есть форсунка вливала все, что могла, чтобы стабилизировать холостой ход за счет низкого КПД от этого цилиндра. Посмотрите, как полез слой. Обычно здесь просто такой прогар идет узенький и все. А здесь то есть практически, можно еще с этой стороны заснять, практически весь слой слез. И вся неприятность в том, что не получится сохранить поршень. Придется поршня менять, скорее всего. Хотя чаще всего удавалось загильзовать под старые поршня. Здесь уже явно поршень будет поврежден, судя по следу. Теперь наша задача разобрать его дальше. Очень сильно надеюсь, что коленчатый вал у нас будет в стандарте, не поцарапанный. Также мы будем подбирать вкладыши по цвету оригинальные.
либо же мале. Ну, мале только шатунные, а коренные только в стандарте и по цвету, только в оригинале. Разбираем дальше, добираемся до коленчатого вала. Ну что, относительно коленчатого вала у нас все целое, в принципе, как и должно было быть. Редко, когда при разборе этого двигателя натыкаешься на то, что там прям что-то сношено, провернуто. Такое, конечно, бывает, но крайне редко. То есть вот такой у нас вкладыш при данном пробеге, не сильно сношенный. У него есть цветовая метка, по-моему, вот желтенькая виднеется. Будет нам проще при подборе, мы просто проверим сами себя. Дальше, по поршню. Поршень, конечно, у нас пришел уже в негодность, то есть видим, да, как его съело вот это вот осыпавшийся слой. Вот такой должен быть, вот такой стал. Дальше, по головке блока цилиндров. Направляющие у нас под замену пойдут, направляющие разбиты, направляющие латунные. Видно уже, допустим, когда впускные клапана мокрые, а выпускные сухие. То есть уже и разбитая направляющая, и изношенный сальник. Все это в тандеме давало некий масложор. То есть видим, да, вот выпускные сухие, впускные все мокрые. Ну что, ребят, вот такой вот результат разборки этого двигателя. Сборка этого двигателя есть на канале, закреплю в комментарии. В принципе, все, пока.